Всем привет, меня зовут Токташова Милена, и сегодня я буду делать снова обзор на книжку «Самые очаровательные кошки». Такая вот книжечка. Мне ее подарила тетя. Так, с обратной стороны. Вы держите в руках замечательную книжку о самых прекрасных, царственных и забавных существах, позволяющих нам любить себя кошках. Переворачивайте страницу за страницей, восхищайтесь темной грацией и шаловливостью пушистых созданий. Один раз загляните в эти нездешние глаза и сразу поймете, кто в вашем доме хозяин. Ну что ж, посмотрим. Так. Первая страничка вот такая вот. Точнее, первая вот такая вот бордовая, а вот уже начинается. Так, первое это, я считаю, что это не очаровательно кошки. Мне не нравится такое, типа, ни одно животное. Ну, то есть, в смысле, если у животного есть от природы шерсть, то пусть она лучше шерстью будет, чем без шерсти. Мне так кажется. Кошки правят миром. Змеи это змеи, волки это волки, а кошки это боги. Такой стишок. Такой кот. Интересно, что думает обо мне роскошный персидский кот на соседнем балконе? Такой кися сонная. Скрипнула входная дверь, значит, скоро моя миска вновь будет полна. Испугавшийся кис. Нет, только не это. Я и сама могу помыться. Не смей кидать меня в ванну. Я давно сижу у твоего порога. Открой мне дверь своего дома. Такая киса. Так, киса. Может, если сделаю вид, что я без чувств, хозяин обратит на меня внимание? Возьми меня на ручки, я так хочу прижаться и согреть тебя. С чего ты решил, что у меня грязные лапки? Они чистые, вот посмотри. С виду я похож на клубочек шерсти, но если какая-нибудь птичка окажется рядом, такой котеночек. Так, киса. Сколько птичек прыгает за окном? 1, 2, 3, много. Так. Лучше защита нападения от барсика. Привет, давай поиграем. Пора выключить компьютер и заняться делом. Это говорит кот. Ну, то есть я не про то, что коты играют в компьютер, а про то, что коты иногда ленивые, будем честны. Так, котик со сквиши тортиком. Кто придумал делать торт с ягодами, а не с рыбой? Я возмущен. Дочка хозяйки постоянно пытается сделать из меня куклу, но ведь я живой. Что скажешь, если я попрошусь погулять на крыше со взрослыми котами? Разве не отпустишь? Долгий день принес множество всяких хлопот, но все они забываются во сне. Такая сонная киска. Я хищник, я тигр, только очень маленький. Жаль, что хозяйка каждый раз аккуратно закрывает холодильник. Это ее действительно, но очень большой недостаток. Когда весь день ловишь мышей, нет ничего лучше, чем лечь на спинку и вздремнуть. Я похожа на пантеру? Что значит на выдру? Ну, берегись. Кстати, да, чуть-чуть немного похожа на выдру. Я смотря с какого боку смотреть.
Я очень ленивый кот, но когда речь заходит о сметане, я готов собрать волю в кулак и подняться с теплого места. Какой кот вообще? Охота удалась, теперь передохну и отнесу мышку хозяину. Ой. Правда у меня царственный вид? Даже не верится, что я когда-то был маленьким шаловливым котенком. Я собран. Я собран, словно пружинка. Миг, и птичка у меня в когтях. Кто разбил вазу? Не я. Только посмотри в мои чистые глаза. Я собираюсь прыгнуть к тебе на колени. Бери газету. Как ты посмел вымыть меня зол шампунем? Теперь я не могу показаться любимой. Пришлось закрыть глаза от стыда. Это борода. Я пока еще очень мал, но хозяин уже кажется, что я занял весь дом. Если перевернуть мир с ног на голову, он становится таким забавным. С ангельским видом, что не дождусь, когда ты уйдешь на работу. Вот тогда начнется веселье. Так сразу не скажешь, что это просто адский кот. Так поначалу кажется очень-очень милым. Немножко кажется. Не правда ли трудно устоять под таким пронзительным взглядом? Я этим частенько пользуюсь в своих целях. Ты мне приготовил миску с едой, лапки уже помыл. Так, ну вот еще следующая страница. И сзади я все уже читала. Такая вот книжечка. Что ж, мне, в принципе, книжечка понравилась. Такая смешная книжечка, довольно смешная, милая. Ну, в принципе, понравилась. Вот. Я вот, если честно, не знаю, где покупали мне эту книгу. Мне ее подарили, тетя подарила. Так что ищите, я не знаю, если вам понравилось, то ищите. Не знаю. Ну, можете заказать по интернет-магазину, если она там есть, я не знаю. Вот. Ну что ж, с вами была Милена Такташова. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока!